У нас тут поход. Привал уже победил маршрут. Стартуем красиво, жуем потом. Шли по лесной тропе, взяли сосиски и чай. Лес большой, сосисок мало. Значит, не заблудимся. Вышли к озеру. Это то, что надо. Стол есть, сосиски тут. Остальное на декорации счастья. Если на столе чай в термосе и сосиски, поесть – это уже не глагол, это расписание. Костер запущен. Сосиски подключаются. Это сосиска от деда. Съел, прокачал честь похода. Чай 11 из 10. Озеро бонус. Спокойствие на максималках. Хороший день.